за дешево. А вот носок попыривый носок. А вот кроссовок попыривый носок. Обрезание, видишь ты, дорогих глазами. А в Москве калачи, как огонь горячий. С пылу, жару, запару. Усы, ленты разные, шелково-атласные. Девкам фосу нету сносу. Люди добрые, собирайтесь попроворнее, усаживайтесь поудобнее. Начинаем представление веселое с песней озорною, с пляской удалою, сказку о попе и о работнике его балде. Жил-был поп, жил-был поп, жил-был поп, жил-был поп. Молоко, молоко, молоконный лоб, молоконный лоб. Жил-был поп, молоконный лоб, жил-был поп, молоконный лоб. Важно шествует по ярмарке попово семейство. Впереди поп, а за ним попадья, а за ней поповна, а за ней попята. Пошел поп по базару, по базару, посмотреть хоть какого товару. Выйдет товару навстречу ему полга. Идет сам не зная, куда. А, это балда. По рядам торговым идет, песню поет, да сам себе на балалаечке подыгрывает. Матушке родной, шел удалой, молодец, шел удалой, молодец. Не товаром торговать, себя людям показать, шел удалой, молодец, шел удалой, молодец. Допел балда свою песню и в пляс пустился, а за ним и вся ярмарка. Ух ты, ах ты, ух ты, ах ты, ух ты, ах ты, ух ты, Прошелся балда по кругу и перед попом остановился. Что ты, батька, так рано поднялся? И чего ты взыскался? Нужен мне работник, повар, конюх и плотник. А где мне найти такого? Служителя не очень дорогого. Буду я служить тебе славно, усердно и очень исправно. В год за три щелка тебе по лбу. Ей же нам давай вареную полбу. И задумай.
призадумался поп, стал себе почесывать лоб, щелчуку. Ведь рось да понадеялся на русское вось. Призадумался поп, стал себе почесывать лоб, щелчуку. Ведь рось да понадеялся на русское вось. Авось, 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 авось. Поп говорит балде: «Ладно, не будет нам обоим накладно, поживи-ка на моем подворье, окажи свое усердие и проворье». Живет балда в поповом доме, спит себе на соломе, ест за четверых, работает за семерых. Светла у него все пляшет, эх, да пляшет, ох, да пляшет. Запряжет лошадь, полосу вспашет, эх, да вспашет, ох, да вспашет. Туры, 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 эх, комаринский мужик. Туры, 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 эх, комаринский мужик. Попадья балдой не нахвалится, да не нахвалится. А попов на балде лишь печалится. Ох, печалится. Да, печалится. Туры, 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 эх, комаринский мужик. Ах, туры, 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 эх, комаринский мужик. А попенок зовет его дяди. Его дяди. Его дяди. Заварит кашу, нянчится с дитяти. Ох, с дитяти, да с дитяти. Баю-баю, туры, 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 баю. Эх, комаринский мужик. Только поп один балду не любит, никогда его не приголубит. А расплатит, думает, частенько. Время идет, срок уже близенько. Время идет, срок уже близенько. Срок уже близенько. Поп не ест, не пьет, ночи не спит, лоб у него заранее трещит. Вот он попадье признается, так и так, что делать остается? Ум у бабы догадлив, на всякие хитрости повадлив. Попадья говорит: «Знаю средство, как удалить от нас такое бедство. Закажи балде ты службу, чтоб стало ему не вмочь, а требуй, чтоб он ее исполнил точь-в-точь, точь-в-точь». Тем ты лоб от расправы избавишь, и балду ты без расплаты оставишь. Тем я лоб от расправы избавлю, и балду ты без расплаты оставлю. Тем мы лоб от расправы избавим, и балду без расплаты оставим. Тем мы лоб от расправы избавим, и балду без расплаты оставим. Тем мы лоб от расправы избавим, и балду без расправы.
расплаты оставим. Тем мы лоб от расправы избавим. И балду, и балду, и балду, и балду, и балду без расплаты оставим. Стало на сердце у попа веселее. Начал он глядеть на балду посмелее. Вот он кричит: «Поди-ка сюда, верный мой работник балда!» «Слушай, платить обязались черти, мне оброк до самой моей смерти». «Ох, и лучшего не надо бы на дохода!» «Да есть на них не доимка за 3 года!» «Как наешься своей ты полбы, соберись, чертей, оброк ты нам полный!» «Как наешься своей ты полбы, соберись, чертей, оброк ты нам полный!» «Полный! Полный!» «Пойду ли я, выйду ли я, да пойду ли я, выйду ли я, да водоле, водолинушку, вошире, воширокую, сорву ли я, вырву ли я, да сорву ли я, вырву ли я, да с винограда ягоду, с винограда винную, с винограда ягоду, с винограда винную». Балда с попом понапрасну не споря пошел, сел у берега моря, там он стал веревку крутить, да конец ее в море мочить. Вот из моря вылез старый бес. «Ты зачем, балда, к нам залез?» «Как зачем? Вы не платите оброка. И не помните, не помните положенного срока. И не помните, не помните положенного срока. Балдушка, погоди ты, морщить мой оброк сполна ты получишь вскоре. Погоди, вышлю к тебе я внука. Ай, здравствуй, балда, мужичок. Ай, какое тебе надо биноброк? О боброке мы век не слыхали. Ай, не было чертям такой печали. Печали. Ну, так и быть, возьми да с уговору, с общим нашего приговору, чтобы впредь не было никому горя. Кто скорее из нас обежит около моря, тот и бери себе полный оброк. Между тем там приготовят мешок. Засмеялся балда лукаво. Что ты это выдумал, право? Ай, где тебе тягаться со мною? Да со мною, с самим балдою. Ох, и экого послали супостата, обгони-ка моего меньшого брата. Пошел балда в ближний лесок, поймал 2 зайка да в мешок. Он поймал 2 зайка да в мешок. Он поймал 2 зайка да в мешок. К морю опять он приходит, у моря бесенка находит, держит балда за уши одного зайку. Попляши-ка ты под нашу балалайку. Ты бесенок еще молоденек. Ох, молоденек, молоденек. И со мною тягаться слабенек. Ох, слабенек, да, слабенек. Это было бы лишь времени трата. Обгони-ка моего меньшего брата. А ну попробуй, обгони. Пустились бесенок и зайка. Бесенок по берегу морскому, а зайка в лесок до дому.
Вот море кругом обежавши, высунув язык, мордку поднявши, прибежал бесенок, задыхаясь, весь мокрешенек, лапкой утираясь, мысля, дело с балдою сладит. Глядь, а балда братца гладит, приговаривая: «Братец мой любимый, ох, устал бедняжка, отдохни, родимый». Бесенок оторопел, хвостик поджал, совсем присмирел, на братца поглядывает боком. «Погоди, — говорит, — схожу за оброком». Пошел к деду, говорит, беда, обогнал меня меньшой балда. Старый бес стал тут думать думу, а балда наделал такого шуму, что море все смутилось и волнами так и расходилось. Вылез бесенок, полно, мужичок, вышлем тебе весь оброк, только слушай. Видишь ты палку эту, выбери себе любую бету, кто отдалее палку бросит, тот пускай оброк уносит. Ачхи, что, боишься вывихнуть ручки, чего ж ты ждешь? Да жду вон той тучки. Зашвырну туда твою палку, да и начну с вами чертями свалку. Испугался бесенок, да к деду рассказывать про балдову победу. А балда над морем опять шумит, да чертям веревкой грозит. Вылез опять бесенок, что ты хлопочешь? Будет тебе оброк, коли захочешь. Нет, говорит балда. Теперь моя череда, условия сам назначу. Задам тебе, вражонок, задачу. Посмотрим, какова у тебя сила. Видишь там сивая кобылу? Кобылу подними, тка ты, донеси ее полверсты. Снесешь кобылу, оброк уж твой. Не снесешь кобылы, ань будет мой. И бедненький бес под кобылу подлез, поднатужился, поднапружился. Приподнял кобылу два шага, шагнул, а на третьем упал. Ножки протянул. Ох и глупый, глупый ты бес, и куда ж ты за нами полез, и руками-то снести не смог. Ну а я, смотри, снесу промеж ног. Сел балда на кобылку верхом, да версту проскакал так, что пыль столбом. Ай, глупый, глупый ты бес, и куда ж ты за нами полез? Ай, глупый, глупый ты бес, и куда ж ты за нами полез? Глупый, глупый ты бес, ну куда ж ты за нами полез? Испугался бесенок и к деду, пошел рассказывать про такую победу. Черти стали в кружок, делать нечего, собрали полный оброк, да на балду взвалили мешок. Идет балда, покрякивает, а поп, завидя балду, вскакивает, за попадью прячется, со страху корячится. Балда его тут отыскал, отдал оброк, платы требовать стал.
Бедный поп, бедный поп подставил лоб. Бедный поп, бедный поп подставил лоб. С первого щелка прыгнул поп до потолка. Со второго щелка лишился поп языка, а с третьего щелка вышибло ум у старика. А балда приговаривал с укоризной, укоризной: не гонялся бы ты, поп, за дешевизной, дешевизной. Ох, дешевизной! Не гонялся бы ты, поп, за дешевизной. Не гонялся бы ты, поп.